Майбутньої площі борцям за волю і незалежність України. Тут створюється унікальна площа, унікальний ансамбль архітектурних споруд, мистецьких споруд. Птахи не побачать сквер. Вони побачать велику прострелену мішень через отвори, в якій виросли дерева. На деревах можна вити гнізда і імена. У мішень цілеспрямовано спрямовано стріляли, і в центр, в серце доки не народилася остання крапля людського терпіння, дерева, що проросли крізь діри в мішені, продовження життя течіє часу, продовження життя навіть на тому місці, де народилася чиясь смерть. Початок. Нового часу кубики білого кольору, шматочки цукру, місця для частіше поодинокого мовчазного споглядання моменту історії, зображеного в статичних символах, місця для ідентифікації своєї причетності. Кільця мішені давно стали травою, перетини. Утворили діагональні пішохідні потоки. Люди поспішають пройти, був своєї суті. На перетині в центрі хреста куля з полірованого металу. Завжди чесний, він відображає те, що бачить. На кулі викорбовані імена героїв. Коли я дивлюся на своє відображення, я бачу на собі їх імена. Хтось був раніше за мене, хто він? Його серце було гарячіше, він раніше в усьому розібрався і прийняв рішення стояти там, загинути заради мене. Він був сміливіший чи просто раніше? Чи зможу я так? Хто, якщо не він? Почуття подяки? Металева куля остання крапля людського терпіння. Перший імпульс, який похитнув камінь. Хвиля від нього, послання, динаміка дії, вода, яка змиває бруд і брехню. Вони зробили все. Віддали життя. Кого я побачу відображенні, залежить тільки від мене. Ти коли я прочитала ці слова і відійшла від цієї пам'ятної споруди, мене так кольнуло серце. Можливо, скільки болі, скільки, скільки правди в цих словах. Дякую тим, хто створив таку концепцію цього прекрасного пам'ятного місця у Білій Церкві. І зараз ми з вами підійдемо до того пам'ятного місця, де на сьогоднішній день знаходиться стела героям, які віддали моє, своє життя. Бачите, я кажу моє, своє життя за мене, за тебе, за всіх вас, хто хоче мирного, вільного, справедливого, достойного життя на нашій українській землі. Всем привет! Сейчас я нахожусь возле памятки архитектуры 19 столетия. Это наша, наш брум, торговые ряды. И как раз проходя мимоходом, я уже не первый раз вижу, что здесь дети, которые занимаются у известной художницы Белой Церкви Украины, Милейка. Они рисуют эскиз этого прекрасного сооружения. Сейчас мы с вами посмотрим, как они видят этот памятник архитектуры, как они его отобразят на своих работах. И немножечко окунемся с вами в те исторические времена. Вот представим, как строился этот, это здание. Посмотрим основы его строения, потому что дети только начали рисовать. Итак, поехали. Дайте мне, пожалуйста, что такое эскиз и зарисовка. Что, Я что, ошиблась. Что есть, вот скетч Слово. Оно может и туда, и туда применяться. Uh -huh. Иностранное слово «скетч», uh -huh. вот, но оно как бы более широкое. А у нас значит, зарисовка – это вот быстрый рисунок, Мы делаем не длительный, там, а вот за один раз. А эскиз – это когда какую-то большую работу хотим или ну, небольшую, неважно, и варианты разрабатываем. Для себя или там показать кому-то заказчику. Поняла. Все. Спасибо думаем, большое. Это, когда мы а это зарисовка а, с натуры, а это, да? Да, да, да. да, и, да, и, да. Ну, набросок, набросок. Сказать, набросок. А рисунок можно назвать? Можно. Да, потому что Мышлая вот зарисовка уже говорит о том, что это быстро. Ну, замалевка Я даже не знала. Вы знаете, когда-то где-то, вот когда мы соприкасались, описывали экспонаты, то да, даже есть такая техника, даже на украинском языке называется не малюнок, рисунок от слова Нет, рыска. Это, Рызка, да. если это красками, то и, и, и тюб, говорят. Да и. да ну все ребята будем смотреть. Потому что это относится к быстрому и, и к эскизам и к зарисовкам. Угу, скетч это просто, что это, что Ребята, скетч. какое информативное у нас получается видео? Итак, скетч Брум, памятник архитектуре 19 столетия в, в работах на, наших церковских юных дарований. Спасибо большое. Я вас видела на Богдана Кминецкого, вы там библиотеку, да, Спасибо. тоже стечь делали. Ага. Я ко всем подойду. Там у нас еще группа детей. Вот туда пойду сейчас. Это же вроде. Ой, вот здесь вообще стартинки под это. Спасибо большое. Спасибо. Очень хорошая работа. Ну ладно, чтобы не обижать всех, я, конечно же, подойду. Конечно же. Какая красота. Вот Ромочка. Добрый да, добрый день. Рома у нас малюет дерево. В нього видит так бачит, видит так бачит. Став, так, да, свой интеллектуальный станок. Да. Хорошо, тебе работает. Не ничего, ничего вы говорите, ничего говорите. Наоборот, даже это очень даже. сейчас поверь мне на слово. А потом, когда будем копик рисовать, ты поймешь почему. То верхняя вниз, нижняя вверх. Да, ну чуть-чуть. Здесь мне тоже нравится. Свет, Все ты молодцы. А и... ага, ты Можешь не... показать, какие у тебя еще есть эскизы там, скетчи? Скажи, пожалуйста. Как тебя зовут? Наташа. Наташа. Вот посмотрим, какие у Наташи есть работы. Листа, листа. Угу. А есть библиотека? Ты набыла там библиотеку рисовала нашу детскую, нет? Ага. А, дом там, где... Да, жилой дом, да-да-да. Аниме, да? Похоже на аниме. Все, спасибо большое. Работай, Наташа, хороших тебе да. творческих взлетов. Всем творческих взлетов. У вас очень У -у -у. хороший учитель. Хорошая робота. Дякую большое. Очень реалістично. Все, ребята, до побачення. Я вам дуже дякую. Бажаю вам успіхів, в навчанні, в творчості. Гарних вам злетів. Дякую вам. Ірина Борисівна. Ольга Борисівна. Ольга. Ольга Борисівна. Так, так. Дякую, до побачення. Ну, а мы с вами идем дальше. Ну вот здесь в центре тоже есть поилочка для животных. Мисочка есть водичка. Ну, мне кажется, что вот эти мисочки на жаре они трескаются. Просто трескаются. Наверное, она треснула. Я не думаю, что у нас люди ее берут и бьют. Они просто от жары трескаются. Сейчас я иду э, вот сюда вот. Здесь памятный знак. Слава Украине! героям слава, памятный знак э, нашим э, погибшим воинам, которые отдали жизнь за свободу и независимость нашей страны. Ребята, я здесь буду просто молчать, вы будете просто смотреть. Правда сама за себя скажет. несмотря на сложности нашей жизни, наш город э, живет, обновляется. Посмотрите, вот там вот вдалеке вы можете увидеть свадьбы, которые проходят по традиции в субботу. Это наш Белоцерковский ЗАГС. Кстати, когда-то возле вот этого ЗАГСа и вот здесь, на этой площади, каталась известная артистка Надежда Румянцева. Вот здесь вот есть памятная доска в ее честь. Она с ним. Тут снимались первые кадры, как она каталась на роликах. Людмила, добрый вечер. Вот именно вот по вот этой вот территории, вот здесь, вот здесь и возле универмага. Вот посмотрите эти кадры, они есть в фильме "Королева бензоколон Также наш город обновляется. Мы готовимся к дню города. День города у нас 12 сентября. 12-13 сентября день города Белая Церковь и в наш город приезжает народная артистка Украины Оля Полякова и будет давать концерт на стадионе Трудовые резервы. Ну и параллельно ж показываю вам вот этот вот дом. Кстати, вот по этим ступенечкам я ходила в школу, вот туда, в 18-ю школу. И параллельно показываю вот этот вот дом. В котором живет моя мамулька. Я сейчас к ней забегу. Желательно, конечно, чтобы наши местные власти обратили внимание на балконы. Посмотрите, в каком состоянии балконы и вот эти надоконные надстроечки. Это все-таки центр города. И даже в советские времена одинаковой краской красили окна в этих двух домах. Следующий дом стоит вот там вот. И желательно здесь положить какую-то обновить тротуар, потому что потому что в центре города ну, я думаю, что они доберутся до этого тротуара все-таки и вот этих вот дырочек, о которые спотыкаются люди, которые здесь проходят в центре города не будет. здесь ходят пожилые люди, потому что в этом доме живут в основном пожилые люди. Ну и не без такого, ребята, конечно же, да. Это тоже наш реалии. Вот посмотрите, какая яма. Вот я стала и споткнулась. Вот это вот яма такая. Здесь я просто поснимаю вам ямы и камни от бывшей брусчатки, которая здесь лежала. Вот эта площадь была выстелена вот такой брусчаткой. Вот. Желательно здесь все это поправить. Когда-то здесь был проект, что здесь будет... В виде вышиванки сделана дорожка но этот проект где-то так задержался что до сих пор центр города вот возле этого дома торговая площадь 1 таких вот ямков как-то так да. радует сердце что строятся новые дома у них будут же счастливые люди ну, а я иду к своей мамочке. Мамочка моя живет вот в этом доме. За этой елочкой находится ее балкончик. Все, до встречи. Подписывайтесь, ставьте лайки, нажимайте на колокольчик. Увидимся на страничках моего видео, влога о Белой Церкви. И обо всем, обо всем. Люблю, целую, обнимаю. Ваша Ира ТВ. Белая Церковь.